Ребяточки, всем привет-привет на канале Пиратская Жизнь. Мы продолжаем нашу вечеринку. Пошли с Вованом исследовать территорию. Здесь вот по кругу несколько беседок. Все вот тут отдыхают. Здесь детская площадка. Это у нас находится в Сормовском парке. Вот. Так, что такие дела. Весело. С пруда? Может быть. Слушай, а прикольно здесь, да? Такая небольшая опушечка получается. Прикольно это вот. Видишь, вот эти две. Видишь? Они закрытые, да? Нет. А Видишь, что домик. Ну и что? Там можно танцевать и все остальное. Ну. А тут беседка рядом сразу. Ну да. То есть вот эта часть. Раз, два. Но мне кажется, они дороже. Беседка. Вот эти Они вот дороже, естественно. Кстати, надо у Димана узнать вообще, сколько такие беседки стоят. Что интересно. А вон тоже, видишь, с домиком получается. Видишь, беседка? Да, с маленьким домиком. Не, а здесь тоже получается домик. Ну, а что, вот. Типа, если дождик не начался, можно прийти туда. Ну да, но она здесь скрыта. И здесь, кстати, холодильник прям, видишь, стоит. Я понял. Прикольно. Злые розы. Та-та-ра-та-та-та. Ой, да, пошли, Вова. Мы уже к шашлыку успели. Ой, любовь. О, шашлык. Шашлык делим. Мама, дай. Раз, два, три. Давай я попробую. Горько, да? Сколько? Маринад с пакетом всегда сюрприз. Да? Давай, ешь. Не, маринад. Не, прикольно, кстати, прям с шампура. Сладкое? А мне? Ну как бы, давай ты вот это снимешь, сгрызешь, а потом я. Видите? Бог подорвался. Целый шампунь Маринад мяса. магазинный. Не, нормально смотрел. А как я его Очень сниму? похож на тушеночный. С губами пьешь. Подожди, дай я пальцем его сниму. Реально, тушеночный. Ну ладно, я пешком поставил. Дим, там что в маринаде? Брусника. Вкусно. Кстати, как у нас дома. Только резаные. Ну так, в принципе, ничего. Только да. Ну, может быть, я не чувствую сахара, но я сахар вкусный. Ну такой, знаешь, немножко Мясо тушенку. что-то это. Прикольно. А мы, знаешь, мы в паре такой берем. Парень стейки. Стейки Вот этот кусочек готовые. Да, там тоже такие же стейки, только шея. возьмешь? Бывает тоже, да. А причем что это самодельное шаурму делаем. Вкусно? Где там наше пиво? Вот этот кусочек, вот этот шампунчик. Вкуснота. Вот так вот, да? Налейте ему штрафную. Шашлычник молодец. Знаешь, из Парижа шашлык это тоже надо иметь. Умение. Да, талант. Он у меня там сосочка берет. Я не хочу. А это готовится. У нас уже мукбанг какой-то получается. Давай. А то. Ты семенишь налил, да? Ну, Под мясо, да, хорошо. а вот и ми. А потом. А вот ты, он, Шашлык будешь прям это? Давай. Кусь. Кусай. Кусь. Кстати, прикольно вот так, да? Вообще. О, бомба. Наш человек. Салфеточку надо? Даже ничего. Вкусно вообще? Брусничный. Мы с парой, кстати, такой берем, только стейками. Там продают. Чернышихинский. Вообще тоже нормально. так же Ты еще было. попробовал? Это так же Очень было. вкусно. Вообще шикарно. То есть, видишь, даже в ленте есть такая. Даже кстати, да. Все, Вовка дорвался до шашлычка. Он прям счастлив. Диман, ты объединяешь людей. Так я такой раз это. Ну это здорово. Всем первый привет. Привет, да. Подписывайтесь на канал Нины. Да. Как у вас правильно называется? Пиратская жизнь Нины Вовчик. Пиратская жизнь. Подписывайтесь Нина на канал. Вовчик. Все.
Ну, нас уже просто как пираты. Дина, может. Ты меня знаешь, сколько уже? Лет 20, наверное, да? Где-то так. Вообще как с, ну, с Нет, с 14 Пятого? с 14 с 4-го. 4 или 5. раньше. Я уже не помню. Кто Вам раньше, четвертый. он или я? Ты был вторым. Нет, мне кажется, Первым был Мишаня. Давайте начнем с этого. Я думаю, что с 2006 года примерно. Кого Мишаня познакомил бы с это впервые? Его, наверное? Нет, сначала с Диманом, но он тоже в чате был. А потом ты уже пришел. Я там в счастье был, потому что, блин, А меня Миша, пойдем туда. Пойдем это, к Лобачевскому. Константин, пойдем на первый этаж. Там Нина. Чего ты ничего не У меня капает. капает? мне нужно было по должности, ну, как бы это, общаться с людьми. А я сама выбрала такую профессию. Уже общаюсь. А я не выбирал, кстати. Меня вот кто-то кстати, кто назначил? Не помню, кто. Профессия выбрал тебя. Кто-то А там назначил. за это вообще платили в этом чате? Нет, что-то- денег не было. Было именно спонсорство, вот то, что пиво на... Бесплатно. Донатство. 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 Ну, Да, да, да. пиво приносили, да. Пиво и печеньки. Сейчас вот, а кстати, вообще сейчас подобные чаты существуют. Сейчас это не слишком актуально, к сожалению. Сейчас всякие мессенджеры, да? Группы в Телеграме. Сейчас группу В Телеграме, да? Ну вот ты же занимаешься как раз тем, что как раз является Тебе должно быть виднее. Я что? Я скромный. Понимаешь, что... Так нет, как называется? в телеге-то... Не, я в телеге не сижу. Я чисто только YouTube, Дзен, Кстати, зря. Инстаграм. Потому что мне кажется, мне что нравится. скоро и WhatsApp, и все подобные штуки, они станут немножко запрещенными. Думаешь? Да, и телега в том числе. И телега в том числе. Нет, телега-то как раз 24 русская. июня показал, что она вредная. Вредная, да. И если бы не она, то... Нет, тем не менее, телега это русская. А она не русская. Как-то. Так, Дуров. Дуров, Дуров. гражданин Кипра. Уже. Ой, А, да он не всегда без будет России. русским. Так, все, давайте без политики. Ну, отсюда уже Политики лучше, спалили. да. Да. Тем более, кстати, ты сам объявлял, что без политики. Да? Не, я против политики. Я, во-первых, Вова, я жуй. Шашлык. ничего не соображаю в политике. Держи. Да, там уже общение происходит. Давайте выпьем за то, что Давай. политика как бы уходила стороной тех, кто не соображает в политике. О, вообще. Люблю тебя, Рома, за твои краткие, но емкие тосты. Шикарно. Шикарно. Шикарно сказал вообще. Очень умный человек. Да, кто же посмеялся? А из Бывает вас кто, кстати, выше? Иногда Он Ромчик? выше, конечно. У тебя сколько рост? находят. У него, ставками у него 2,5, Нет, 2,05. с ставками. Ну, подошва А у 2 тебя? сантиметра. А у меня 190. 190? Слушай, ну ты прям вот Ну, практически 6 ровный. сантиметров. Ну ладно, вот, что? Вова, стань с ними рядом. Вот это пошли. Иди, да. Почеши. Подмышку почеши, да? Ёршик. Не, ну, короче, он выше где-то на 10 сантиметров, чем я. Ну, не надейся там сантиметров на 6-7. Чего си? В общем, в нашей компании, грубо говоря, ты самый высокий. Вова, если что, мы остановимся. Ты же знаешь все Не, да. места. Ты прыгаешь на стекла чистые. Изнутри там. Ну да, там сливаешь, короче, у тебя бак пополняется там в этом вакуумном метре. Это понимаешь, как в Дюне, да? Двойная переработка. Там просто у них пот, там что-то там туда-сюда, а тут немножко другое. При этом белок в топливо попадает. Да, да, да. Остальное всё Там у них насекомое. этот костюм, который перерабатывает. Они что, там кошку, что ли, кормят? Белку. Саблезубую белку. Они там кормят кошку. Нет, белку, саблезубая белка. Тут бегают Кошка не саблезубые. блин, Саблезубая белка. Зачем выпустил саблезубую белку? Вон еще две Еще две, да. В общем, Вова, ты сегодня не будешь голодный. Нормуль. Не, кстати, шашлык вкусный сегодня. В ленте, надо запомнить. Только. Не хватает все-таки. Мышани. Вот все замечательно, не хватает. Понимаешь, в отличие от прошлых разов, вот винцо, мясо оптимальное почти что. Че, кошка? Я думал, белка Он кормит ее? Кошка там. Чего не хватает? Ты не договорил.
Ну, вот, всегда озеро было. А, кстати, да, помню. А это какая-то другая была? Ну, это вот озеро дальше. Там метров 50. Там еще что ли? Это Да. продолжение. Просто в прошлый раз, я помню, были там. Да. Давай отойдем. Задымили тут. От комаров. Что там, кошку кормить, да? Не, комаров-то вообще Кошку нет. кормишь? Да, ну Да. пойдем посмотрим. Пойдем, давай. Где там кошка-то? Что, там реально кошку кормишь? Да. О, какой добрый, хороший человек. Я их чувствую, Да? особенно черный. А что он к нам сюда не идет? Боится? Но кушать хочет, да? Да. Я вон Димон просил еще кусочек принести. Сейчас принесем. Найдем. Лимонад, это знаешь, вот когда ты берешь, вот как его? Гараж. Гараж. Гараж безалкогольный, прикинь, сейчас делают вообще. То есть, ну, а знаешь, проще взять какой-то лимонад и все. Нет, лучше вот реально Эти безалкогольные? импортный, безалкогольный, Самое лучшее, хороший. похоже на пиво, которое вот мы... Это было это Стелла Артуа. Я уж не помню. Рамон называется. Вот. Рамон? Да, безалкогольное бельгийское пиво. Там такой чувак еще. Сейчас их много стало. Я Немного, кстати. Вот мы немецкое, чешское. прибалтосов пиво привозили. Ага. Там и вишневый этот крик безалкогольный. И, ну, вообще, там пинтами. Вот, банка Крафтовое сверху. пиво называется. Не крафтовый, там банками с производства. Ну, не вот, что прям средненькое. Как безалкогольный, так вообще обалденно. Особенно вишневый. Пардон. Полетит. Давай отойдем. Ой, Полетел! так, это гравитационное. Я садиться аккуратно. Гравитрон. Просто разгоню, и ты клади, они прям шикарно. Это же гравитон. О. Не, на серединке сядьте. Нет, спасибо, я постою. Разгоняем. А что ты мне тут суешь? Давай допивай. У тебя же там слонина. Какая? Слонина. Вот. Два Так, пакета. и вот отдохни, единственное нормальное, вот это оптимально по цене и качеству пива, это вот это осталось Рамон. Рамон? Да. Ну, оно в таких 0,33, что ли, банка. Отдохни, который. И не во всех отдохни причем. В некоторые отдохни возят, в некоторые вот. Третий наш. Ой, все, заинтересовался. Я уже Человек, который не пьет. В наших я уже все выкупил. Выкупил? Где в наших? У нас небольшой запас в холодильнике, чтобы должен быть. Это как мы с Дашкой, помнишь, тогда Да. выкупили? Это сырные вафли. Да, нам сказали вкусные вафли. Говорит, на станции метро Горьковская, говорит, они есть, и только там и продают. И в итоге всех этих В сырных вафель. автомате мы раз шли, о, есть. О. Тык-тык-тык-тык-тык, это карточка. Бим-бим-бим. Весь это. А в чем ценность этих вафлей? Да, они просто вкусные. Они просто сырные. Вкус сыра. Да. Так, все, у человека проблема. Кошку покормить. И еще есть сырные вот эти вот. Как пьяный. Они сырные. В Кремле, в кафе есть эти сырные треугольники, вафли. Вот, Ты зря говоришь. Я фанат сыра. я тоже. Тоже любишь? Можем Я помыть. Ну, если он нас Нормально. едит, то он знает, что это можно заходить на чашечку кофе. Мы всегда вот периодически ходим в Кремль, в музей на чашечку кофе с этим сырниками. Мы просто у нас теперь это. Кофеварка. Да. Сбылась мечта. Новая кофеварка. Какая? Рожковая. Это что такое? Ну, кофеварка просто надо. Ожог. Кофемашина, Сыпаешь кофеварка. это, кофе придавливаешь. Слушайте, ставишь. давайте. Что, сейчас Вы мне поедем? какой-то донат сделали, а я вам, у вас турка есть? Что? Турка? Турка, да. Нет. Нет. У нас только кофеварка. Вот. Не, а сейчас что поедем, можно к нам зайти кофе попить. У меня молоко там осталось? Да. Ну что, поедем, сделаем кофе. Просто на всю вашу... Ты там хотел продемонстрировать, как ты готовишь кофе. Да. А. Но для этого мне нужно... Турку. Тут мало того, что турка, еще емкость для бани водной. А ёбка для бани? Для бани? Да. Не, ну я могу там... Это очень... ванной Это мой оригинальный. Рецепт оригинальный. Извиняйте, жена. Да, давай. Ну домой. Домой.
Да, тут прям бегают. Здесь дырка, что ли? Вон дырка, как типа, дверь там. Нормально так, ребят. Оп, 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 оп. А там сзади открывается. Там это, щелк. Не, весело тут. Да, прикольно. Не, ну здесь, понимаешь, здесь большая компания. Это, грубо говоря, если мы вдвоем приедем, тут что делать? Понятно. Слушай, Большой, ну да. А здесь маленьких даже и нет. Настолько все большие. Да, для компании. Вообще на сайте у них, как сказано, проводить банкеты, дни рождения. Плюс, причем, знаешь, у них предоставляется мангал, шампура, предоставляется решетка, плюс, по-моему, уголь тоже предоставляется. Та-ра-та, пустота. Блин, классно. Я рад, что мы приехали, хоть и ненадолго, хоть и поздно, но мы приехали, поздравились. Вот, как говорится, поздравили именинника, да? Вот. Диман там сидит уже, пьяненький. Да все пьяненькие немножко, а мы трезвенькие. Мы на речку пьем. Но состояние хорошее такое, знаете, веселое. Шашлычков поели, красота. Но помню, Лондон, Париж. Дайте мне сигарету. Дайте мне сигарету. Мы не курим. Будем заканчивать. Всем пока-пока. Пойдем, пока-пока. Все. Ромыч догонит. А мы пока пошли очередь занимать в туалет. Что там, читать-то? Ну да. Не, ну сейчас, понимаешь, сейчас самый пик. Сейчас люди начинают разъезжаться. А перед тем, как разъехаться, они сначала заходят в одно прекрасное место. Я одну заняли. Да нифига. Тут, понимаешь, и вот эти 3 туалета на всех, только на нас. Ой, ну. Тут опасно, опасно. Вот, смотрите, полиция. Хорошо, что мы сюда не поехали. Он всех останавливает, всех проверяет. Трубочку дуть заставляет. Давайте всех останавливаю. Вообще. Обалдеть. Так, Вова, мы здесь не поедем. Куда? Мы тут не поедем. Причем, видишь, они как это, возле парка, да, встали-то? За Обалдеть. парком. За парком. Причем, видите, они всех ловят. Всех, Оттуда едет. всех останавливают. Оттуда не ловит. Да. Но скоро начнут. Как хорошо, что ты не пьешь. Безалкогольное, все. Все нормально. Тем более закусили вкусно шашлычком. Красота. Нет, что мне от Москвы? Какая? Сахар нельзя. Отмазка. Какая у тебя? Ну ты же не пил ничего. Что ты? Зачем тебя отмазывать? Молодец, как здесь красиво-то в парке-то. Прям вот рядом здесь в парке есть прогулочная такая аллея. Вот с фонтанчиком. Красота. Супер. Ну, сейчас 8 часов уже с лишним. А народ что, гуляет. О, как. Даже вот беседки. Не беседки, а скамеечки поваляться можно. Блин, крутяк. Здорово. Прикольно. Прям скамеечки, на которых поваляться можно. Красота. Кайф. Собак выгуливают. Катер-герой. Какой-то здесь стоит. Не помню, как точно называется. Утверждать не буду. Не, ну здорово тут, конечно. Что-то мы сюда так и не заходили прогуляться-то. Вон, люди, видите, прям вот в развалочку. Кайф. Катерочек. В общем, хорошо. Посидели, отметили, поздравили. Здорово. Ромчик нашу машину-то еще не видел. Обходи. Обходи. В воду не наступай. Ну как машина, Ром? Ну что, как машина, нравится? Солярис как солярис. А посмотри, какие эти чехлы поставили красивые. Кого? Чехлы. Трехцветные. Ну, нет. Кожаные. Понимаешь, чехлы для того, чтобы было удобно. И, понятно, что если глаз еще радует, то круто. Вот. Главное, чтобы вот те держатели держали. Ну давай, залазим. Погнали. Наши городские. Сзади будешь, Вована? Ну там, тогда это, отставь. Сдвинь. Закинь, да. Не, если хочешь, садись вот сюда, где я. Там водичка. И это. О, залазь. Вован далеко от... Ноги-то влезут, Да, влез как раз. а тут длинные. Нет, здесь кость.
конечно, обустроили. Да. Вот такая вот машинюшка. Ароматизатором пахнет. Амортизатор? Ароматизатор. Вон у тебя это висит. там вот. А, Сейчас кондичек включу. Уже включен. Ой, хорошо. Всё, поехали домой. Домой. Ой. Все, Рома, пока-пока. Вылез, нормально. Все, пока. Пока-пока. Все. Все, Ромчик пошел. А, мы на парковочку. Он тоже здесь с нами далеко живет. Так что вот такие дела. В общем, сегодня погуляли, походили, как говорится, отметили. Все, мои хорошие, сейчас пойдем до дома, до хаты. Что-нибудь тоже дома поедим, возможно. А может и не поедим. В общем, люблю всех, целую. Увидимся в следующем выпуске. Пока-пока.